Всем привет! Сегодня мы с вами поговорим о том, как избавиться от свиста и скрипа тормозов. И на новых, и на поддержанных автомобилях могут начинать скрипеть тормоза. Характерные раздражающие звуки говорят о наличии или зарождении проблем как в данном узле, так и в деталях подвески. Давайте разберемся сегодня, выявим и устраним причины скрипа. Тормоза могут скрипеть по целому ряду причин, поэтому на этапе обнаружения проблемы следует уделить внимание диагностике. Если автомобиль новый или у него свежепомененные элементы тормозной системы, то речь может идти о банальной притирке. Поэтому в данном случае, если скрип не раздражающий сильный, просто продолжите процесс обкатки, наблюдая за поведением автомобиля. Нередко скрипы в районе колеса необкатанного автомобиля пропадают после серии торможений с высокой скоростью. Таким образом снимается специальный слой материала, который содержит примеси, служит для защиты новых элементов тормозной системы и случается провоцирует скрипы. Обратная ситуация, когда колодки скрипят по причине их естественного износа. Нередко такой звук – результат акустических индикаторов износа колодок. Речь идет о так называемых скрипунах, особых скобах, которые устанавливаются на некоторые марки тормозных колодок. Их функция состоит в том, чтобы при критическом износе колодок свистящими звуками оповестить об этом водителя. Не менее чем раздражающий скрип возникает после установки нового комплекта тормозных колодок. Случается, что неоригинальные расходники плохо сочетаются с материалом тормозных дисков и поэтому скрипят. Чаще всего расходник меняют на тормозные колодки из списка, рекомендованного производителем автомобиля. Впрочем, во многих сервисах проблему решают пропилами фрикционной части проблемных колодок. Она разделяется на несколько отдельных частей прорезями шириной 2 мм и глубиной 4 мм. После проведения такой процедуры вибрации минимизируются и, соответственно, неприятный звук, как правило, снижается до минимума. В то же время многие водители наверняка замечали, что колодки начинают скрипеть исключительно во время метеоосадков. И действительно, при повышении влажности и низких температур характерный свист появляется чаще, чем в сухую и теплую погоду, что чаще всего связано с попадением на трущиеся поверхности песка, грязи и реагентов. Решить проблему нередко удается промывкой системы с сильным напором воды. Сложнее и дороже избавиться от скрипа, если его вызывают не тормозные колодки, а, например, изношенный тормозной диск или барабан. Утратившие изначальную геометрию детали, речь может идти как о характерных волнах, так и задирах, рисках и трещинах. Можно лишь проточить либо заменить. Несмотря на то, что в подавляющем числе случаев скрипят тормозные механизмы передних колес, случается также, что виновниками скрипа становятся задние барабанные или дисковые тормоза. В этом случае необходимо проверить тормозные колодки, барабаны или диски на износ и деформацию. Иногда проблема устраняется проточкой или выравниванием рабочей поверхности дисков, либо их заменой. Наконец, на появление скрипа в тормозной системе могут влиять также и такие неочевидные моменты, как перетянутые болты колесных дисков, тормозных скоб, тормозных дисков и даже амортизаторов. Дело в том, что перетянутый крепеж, а такое часто случается, когда ремонтники не используют динамометрический ключ, провоцирует вибрации, а вместе с ними и скрип элементов тормозной системы. Неудовлетворительное состояние подшипника или подшипников ступицы колеса – еще одна причина вибраций и скрипов. Эти детали необходимо поменять поскорее, поскольку они могут провоцировать не только вибрации и свист колодок, а также биение на руле и даже поломку шруса. Ну а на этом все. Всем спасибо, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Будет много еще интересных видео. Всем пока, всем удачи!